поверила, звенит капель. Опять поверила, открыла дверь. Вода на улице, в печи огонь. Боюсь простудится его гармонь. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Любовь обманчива, любовь глупа, была запальчива, была слепа. Ты не навязывай свою беду, тропой неназванной с тобой пойду. Оттепель, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода, тают на сердце моем холода. Теплом повеяла, звенит капель. Опять поверила, открыла дверь. Горю рябиною среди снегов. Не надо, милый мой, не надо слов. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Здравствуйте, наши дорогие телезрители. Сегодня гость нашей программы Мария Селистровская. Здравствуйте. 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 Ну, я хотела вообще первое спросить. Вы что, даже музыкальную школу не заканчивали? Да бог с вами. Вы так поете. Как? Ну, так получилось, что, наверное, судьба. Говорят, судьба распоряжается всем, поэтому пела всегда. А билет до Москвы не купила, как Шаврина и Кадышева. Значит, это мое, это значит для меня, это значит петь бабушкам, петь для бабушек на пожилых концертах. Это мое. Не всем на сцене вот блистать. как наш папа всегда говорил, где родился, там и сгодился. Да. Он вот против был отъездов разных в Москву, он считал, что вот самое главное – это талант из народа. Слушайте, вы вот одна, что ли, пели? Все равно наверняка у вас были какие-то друзья, подружки, мама, папа в семье. Кто? Вот как это все? Пели всегда все, тетки, дядьки, мама, бабушка. Все пели очень хорошо. Просто у меня 4 сестры, всем им привет передаю. Всем теткам своим привет передаю. Так, если мы правильно. Если мы собирались, это просто хор Пятницкого. Так. Вот. Поэтому пели все и всегда. Любили все петь. Это сейчас не поют почему-то, собираясь за столом. Да. А раньше, даже если собрались 3-4 человека попить чай, то обязательно пели песню. Поэтому я думаю, что это... А вот первую песню помните свою? Вот что? Вы знаете, первую песню, может быть, я не вспомню, но помню, что с девчонками собирались концерты делать. Вот девочки, кстати, мои. Подружки. Это подружки ваши, да? Мы клеили из тетрадей афишу, склеивали, писали концерт, состоится такого-то, клеили на забор. Вот маркетинг, смотри какой. Клеили на забор, приходили к директору, тогда не директор клуба, завклуб, и говорили, вот у нас она. Говорит, ладно, приходило 5-6 бабушек, и мы перед ними выступали. Это было
классно. Это такой адреналин, и тоже волновались, ну как же это же и наряжались, ну как положено. То есть артистам. для вас это такой большой смысл жизни. Просто петь. Вот для своего удовольствия, для себя, для своих бабушек, для своих подружек, для друзей. Вот это просто это так. просто хобби, это просто мое, это вот излить душу. А чем занимаетесь вообще вот в жизни? Вот что у вас главная Вы знаете, такая цель? когда приехала после 8 класса, тогда в 70-е годы все же не были менеджерами. Да. Это сейчас Да. каждый второй юрист. Тогда мы были токарями, фрезеровщиками, шлифовщики, все поднимали страну, все работали на заводе, но и я не отставала, я тоже поднимала страну, работала на шлифовальном станке, на радиозаводе. Слушай, такая красивая женщина. Вот. Да, вот поэтому... Пример. Потом на механическом заводе в поселке Шершни. Так в Шершнях я стала. Вышла замуж. Вот мой любимый молодой человек. Ну, сейчас уже не молодой, конечно. Но вот вышла замуж. Похоже. И живем 37 лет. Душа в душу. Есть дети, внуки. Все как положено. У счастливой женщины. А вот песня, если вернуться к песням, все-таки у нас песенная передача, вот песня, которая вас в большей Главная степени такая. характеризует, вот, Да. главная самая вот для вас Вы песня, знаете, которую хотелось бы спеть. Вот есть такая песня «Яблонька». Может быть, она, конечно, как-то не характеризует меня, может быть, но эта песня, как бы, ну, она не то, что подарила, но предложила мне мама, у которой не стало сына. И поначалу вроде как и не очень так, а когда слушались, вжились, там столько души, столько вот у человека, вот теперь человека нету, и мама, вот она держит его вот так на ладошках, потому что мама, и несет его, чтобы вот люди услышали то, что вот он написал, то, что он сумел подарить. Кстати, это челябинский композитор Вишневецкий. Поэтому вот такая вот есть замечательная песенка «Яблонька». Давайте споем ее сейчас. Давайте. Заречная окраина, солнце разливает теплоту. Яблоня, как снегом забуранена, зацветает яблоня в саду. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Сколько раз я яблоню обламывал, сколько раз букеты я дарил, сколько раз я сам себя обманывал, о любви неправду говорил. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Яблоня, как снегом забуранена, зацветает яблоня в саду. Ну, пройду я тихо по-хорошему, мимо этой яблони пройду. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Печаль в сердце не ослаблена, верю я цветению и весне.
яблоня вырвет корни и придет ко мне. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Какая замечательная песня! Вообще, мне кажется, это будет лидер наших хит-парадов. Ой. Я уверена. Слушайте, Мария, а расскажите, пожалуйста, а какая вот песня из вашего репертуара стала такой самой знаковой для вас? Вы знаете, я пришла очень молоденькая в поселок Шершни, приехали мы. И я очень молодой пришла в клуб. А там уже был хор. Они занимались очень давно. Я посидела на скамеечке, а потом мне очень понравилось, и меня пригласили туда петь. Ну и так как петь, я еще не знала, что. Надо было как-то себя это проявить. Вот, и я выбрала вот песню «Разлюли малина». Мне казалось, это так вот. И она так понравилась. Такое интригующее название. Веселая. Да, это она так понравилась. И вот когда концерт был большой, и вот приходило много народа, и мужчина там очень поклонник, мол, он всегда кричал со сцены: «Давай калину-малину! Давай калину-малину!» Мы сначала болеть не могли. Что такое калина-малина? А это, кажется, «Разлюли малину». Он просил, чтобы, если, например, в концерте я ее не пела, то он говорил: «Давай калину-малину следующее». Поэтому... Нам-то вы ее споете. Обязательно. Все, поехали. Отлично. Встречалась с милым, я любила всей душой. Казалось мне, что счастье я нашла, но быстро крылый мой вдруг улетел к другой. А я выслеживать, за ним выслеживать, а я выслеживать не пошла. Разлюли малина, как же я любила, я его любила, а он в другой ушел. Разлюли малина, я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Разлюли малина, я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Но сердце женское подводит нас порой. Оно болит, когда в душе печаль. И у меня другой, и неплохой такой. А я растаяла, как снег растаяла, и ничего теперь уж мне не жаль. Разлюли малина, как же я любила, я его любила, а он к другой ушел. Разлюли малина, я и не простил, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Разлюли малина, я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Ух! Так бывает. Разлюли малина, как же я любила, я его любила, а он к другой ушел. Разлюли малина, я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Разлюли малина, я и не простила, напрочь разлюбила,
а он опять пришел. Мария, вы принесли нам сегодня вот эту очень толстую старую тетрадку. Вы знаете, это такая тетрадка знаковая. Раньше ведь не было компьютеров и не было, там писали песни с руки или печатали на машинке и ксерили. Вот здесь все, что мы пели с хором, что вот все мы... Тексты песен. Да, здесь. да, все мы складывали. Это вот весь ваш репертуар. Да, все вот складывали, сюда складывали, хранилось, потому что хранить было негде, береглось. Поэтому вот сейчас вроде как и не надо, а какая-то память. Не надо, конечно, Поэтому... это такая память. Так А что- сколько здесь вообще песен в штуках? Ой, даже не считала Штук никогда. 200, наверное. Наверное, никогда не считала. И есть, я знаю, у вас песня из репертуара Ивана Плешивцева. Да, есть одна песня. Мы познакомились с Плешивцевым, вы знаете, очень случайно. У нас в поселке Шершни открывалась детская площадка. Вы знаете, тогда не часто все это происходило. И вдруг на детской площадке, вот к открытию детской, казалось бы, ну что там такое знаковое? Приехал Иван Да, Антонович. Иван, Да вы приехал Иван Антонович со своей гармошкой. Все там бабушки, собрались. ой, боже мой, его окружили там. Я такая говорю, смотри, сынок, у меня был маленький сынок, говорю, смотри-ка, это же Плешивцев. Он говорит, ну и что, дедушка какой-то, ну и что? А сейчас я ему говорю, ты помнишь такое? Он говорит, нет. Я говорю, вот, а жаль, что вот ты не помнишь-то. Я его помню. И Он я его такой помню. класс. Он все время нам приносил конфеты. Он, когда к нам в гости приходил, всегда из пиджака, из кармана пиджака доставал конфетки. Да, Вы знаете, да, он же всегда. как-то не такой был человек уже как бы известный и не боялся вот показаться, что вот где-то среди деревни. Знаете, вот- он был очень простой человек. Вот при всем его таком интеллигентном воспитании, вот в такой тактичности, он ведь был из простых. То есть он был простой деревенский мужик, который никогда не учился ни в каких музыкальных школах, никаким не был артистов. Просто он научился играть на гармошке. Талант. И он талант из народа. И мой папа, когда с ним познакомился, он так его полюбил, у них вообще была прям такая любовь, просто вот творческая, потому что Правда, папа обожает таких людей, которые вот из народа. То есть при том, что он профессор и музыкант высокого класса, для него всегда было важно, чтобы вот народное искусство осталось у людей. Вот это. И Иван Антонович, он был такой яркой звездой. А давайте споем его песню. Давайте. Хороши цветы весной, я любуюсь день деньской. Я смотрю в твои глаза, ах, какая красота! Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Выйду в поле вечерком, там цветы растут кругом, среди синих васильков, там живет моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Я нарву себе букет, среди них ромашки нет. Я сорву ее одну и к груди своей прижму. Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ух! Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Да. Спасибо, Мария. Мы бы тут пели бы и пели бы еще до утра. Но, к сожалению, нам надо прощаться. Мы не так много смогли о вас рассказать. Я надеюсь, что мы снимем еще передачи, где расскажем про вас, чтобы зрители лучше вас узнали. Вы так замечательно поете. А я думаю, что зрители нам напишут. И все вопросы, которые им интересны, мы соберем и сделаем еще одну передачу прям по письмам. Дорогие наши телезрители, а я еще раз хочу напомнить наш адрес 454-091, город Челябинск, проспект Ленина, дом 35, офис 212. Это наш адрес благотворительного фонда «Вольфович». Мы ждем ваших писем, ваших вопросов, ваших пожеланий. Ждем с большим нетерпением. Я думаю, что нужно какую-нибудь такую... Завершение, да, песню такую веселую. Вы знаете, я даже не знаю. А давайте Сане споем. А давайте. Давайте. Долго ты учил меня уму, объяснял мне, что и почему, что в чужие сани не годится, даже если позовут садиться. Долго ты учил меня уму, я ж тебе открылась одному, и сама смогла я догадаться, что должна своих коней дождаться. Давным-давно с тобой мы знали сами, и ради Бога не гони коней. Не сяду я с тобой в чужие сани, не нужно мне вовек чужих саней. Не сяду я с тобой в чужие сани, не нужно мне вовек чужих саней. Блюдце кофе на столе крупа, только я, мой милый, не глупа, и скажу тебе я, не гадая, что с тобой не буду никогда я. Ты любовь до срока разменял, быстро ехал, долго запрягал, разгоню я и печаль, и скуку, а тебе спасибо за науку. Давным-давно с тобой мы знали сами, и ради Бога не гони коней. Не сяду я с тобой в чужие сани, не нужно мне вовек чужих саней. Не сяду я с тобой в чужие сани, не нужно мне вовек чужих саней. Не сяду я с
с тобой в чужие сани. Не нужно мне вовек чужих саней.